Вот он, красавчик, после копчения. Висит, отдыхает. Муксун холодного копчения. С горбиком. Камера передает свет такой легкий, золотистый. По факту цвет прям такие красивый золотой. Лишний запах выветрится, ребята. И завтра будет совершенно другая картина. Муксун завтра поедет весь в Москву. Вот такой красавец, внутри все чистенько. Сразу с пылу с жару, с производства из Новосибирска в Москву.